У Донецьку без струму шахта імені Засядька. Під землею 104 гірники. Про це повідомляє сайт міського голови. Поновити живлення і підняти шахтарів на поверхню поки що не можуть через безупинні обстріли. За минулу добу в Донецьку загинули 11 мирних жителів, 22 поранені. Сказано в повідомленні мерії. У Ленінському районі в школі номер 33 вогнем знищено покрівлю на площі майже 2000 квадратних метрів. Пожежу зняли вночі, виклали в мережу донеччани. Також горів будинок культури в. Одном из районов міста В ранце после артобстрелов снесло на підстанцій. трансформаторных подстанций. Про ситуацию в місті на этот час телефоном расскажет журналист Иван Витковский. С самого раннего утра в Донецке вот слышна артиллерийская канонада. Да, вот а, наиболее сильно страдает это вот Киевский, Петровский и Ленинский районы города. Вот, около 11 часов дня несколько снарядов попало в крышу девятиэтажного здания по улице Жарикова, 19. Вот, от попаданий в крышу полностью э, уничтожено чердачное помещение. Ну, фактически крыша обрушилась на девятиэтажный дом. Ну, сам дом выстоял, стоит заметить, однако находиться в нем вот, опасно для жизни. Сильно пострадала девятиэтажка в том же районе по улице Жарикова, 27. Вот, часть дома, это с 9 по 7 этаж, она попросту обрушилась. Также в Ленин районе недалеко от Донецкого аэропорта, а возле шахты Засядька Взрывом был поврежден газопровод. Из-за взрыва произошло возгорание, стол пламени поднимался на несколько метров вверх. Но на данный момент уже пожар удалось ликвидировать. То есть сейчас там работают специалисты-газовщики.